Есть камин и он не греет, мы переделали его в отопительно-варочную печь. По заявке заказчика мы смонтировали варочную поверхность. Это позволяет нам не только обогреваться, но и греть и готовить еду. Эта печка свободно обогревает порядка 60 квадратов, позволяет делать комфортным проживание, температура воздуха гораздо выше 20 градусов и сохраняет еще надолго тепло порядка суток после ее окончания работы.